Здравия желаю. Здравия желаю. Так, Здравия, просто здравия. тише. Не знаете, где товарищ Адам Монетки? Монетки? А? Может, Монтеки? Да, Монтеки. А в кабинете находится. Вон там. В Тут? своем. Да-да-да. Ага. Еще стучи, еще. Достаточно. Да-да-да. Громче. Ты чё, ну чё, кто это? Это Занято! Я проверяю заявку, я думаю, это Адам или ты этот стучите. А генерал, товарищ генерал-лейтенант меня может повысить? Ну, я откуда знаю? Скорее всего. Только ебаная заявка. Постучи еще. Возможно, нет, недостаточно. Мгм. Да я шучу, я шучу. Не стучи, не стучи. Ты чё? Ага. Страшно.